Всем привет, вы на моем канале. И сегодня будет распаковка, Дуду Бокса. Я его очень долго ждала, и он ко мне пришел. Ну давайте все-таки распаковывать. Вы просили, чтобы я распаковала в моем директе. И сегодня я буду оценивать честно. Мне его бесплатно никто не присылал. Так что сегодня я буду говорить свое личное мнение. Очень красивая упаковка, но одно и то же, она очень большая. Например, коробка Open Kids, она очень маленькая. То есть, простите, пожалуйста. То есть, вот коробка Open Kids. По размеру мы ее вроде бы с вами уже обозревали. И коробка Нади Дорофеевой. Давайте все-таки открывать. Очень красивая полосочка. Ну, мне кажется, половину денег мы отдаем только за коробку. И, кстати, выполнена как пицца. Ух ты! Тут инструкции по идеальной распаковке. Ну, мне кажется, что идеальная распаковка – это насладиться коробкой, то есть содержимым им, а не выложить фото в Инстаграм. Если уже тебе это понравится, коробка, то тогда уже ты можешь это делать. Ну так, коробка прикольная. Плюс от меня. И вещи мы будем оценивать от 1 до 10. Первое, то, что вау, я тут вижу, это блокнотики. А блокнотики я ждала больше всего. Ну, не только блокнотики, конечно. Вот с уточкой. Давайте откроем. Вот я уже открыла. Вот такой второй ноутбук. Тоже без уточек, но очень красивый. Пролинейные листочки. Тут написано So Dodo. Ну, и с уточкой. Я вряд ли сейчас буду распаковывать с уточкой, потому что пока не хочу. Может быть, кому-то подарю, но это вряд ли. Второе, то, что тут лежит, это, конечно же, наклеечки, потому что куда же без них. Вот такие вот наклеечки. Мне больше всего нравится. Lounge Pack. Да. Если вы не заметили, я уже успела наклеить себе на телефон. И я еще не открывала, кстати, додобок. Я успела наклеить только акул. Ну, плюс, мне кажется, тетрадки мы оценили от 1 до 10 и 10. А наклейки тоже 10 из 10, потому что клеить можно везде, и они очень красивые. Ну, вот это буквально самый большой плюс, потому что это роспись Нади Дорофеевой, правильно, с любовью, Додо. Я в блоге видела, что это реально Надя расписывала, то есть не печатно с темпом, а реально расписывала Надя. Ну, и тут написано на японском, Send How на английском, и Я тебя люблю на русском, и уточка. Следующее я тоже очень ждала. И это палетка. Я вообще думала, мне придет, как всегда мне не ведет, и мне приходит то, что я не хочу. Но в этот раз мне пришло то, что я хочу. Это палетка Color Drama Lim Contourition Palette. Я уверена, я прочитала ничего неправильно, кроме слова Color Drama. Тут, как вы видите, закрыто. Надя Дорофеева, тут специальная вот такая штучка. И буклетик, как, если вы понимаете на украинском, то слушайте. 4 легкі кроки для збагливих та візуально збільшених губ. То есть легкие 4 шага для красивых и визуально больших губ. То есть очень рада. Давайте, может быть, не... Я сейчас не буду открывать, вы видите все в моем инстаграме. Это, кстати, 10 из 10, потому что тоже очень мечтала о такой штуке, потому что в магазинах, например, в Ево, где я покупала косметику Maybelline, там ее нету, поэтому мне это не очень нравится, и спасибо, что положили именно это. Следующее, ух ты, это я тоже очень ждала, это маска для сна, так как я очень часто летаю в путешествия и не высыпаюсь в самолетах, ну вообще там не засыпаю. В такой маске будет спать очень приятно.
Она из натурального материала, поэтому она очень приятная на ощупь. Тут она синяя, написано Dodo Girl, и все вот эти вот знаки Содуду. То есть вот это кимчи. В Японии тогда... Или в Корее. Наверное, в Корее. Скорее всего. О, вот это вот, простите, но я ждала больше всего. Ура! Это тату. Ой, как я прочитала. Додо тату. То есть, ну... Я не порвала. Это первый раз. Как я открываю тату. То есть, это тату скопировано с Надиных тату. То есть, вот это вот... Я пыталась повторить это тату, то есть найти какие-то похожие. Если вы не смотрели видео в моем инстаграме, вроде бы я его там выпустила. Повторяем фотоблогером. А Надя Дорофеева блогер. И я пыталась повторить фото там, где она стоит. И тут у нее вот это вот как раз звездочка. Я искала, но подобное не нашла, поэтому я не смогла выпустить этот выпуск. Вот тут есть и звездочка, и розочка, и надпись, и вот эта вот штучка, как колосок, она вроде вот тут она была. И релакс, надписи сердечко, семерка, короче, спасибо. Очень приятно. Очень красивая. Круто. Кстати, тут наклеечка очень красивая. Следующее давай. Это, да, это типа мешок для, ну то есть мешок такой. Кстати, да, я уже только что опробовала, уже поместила, я выключала камеру и поместила сюда. И да, это очень хороший мешок, он из какого-то тропичной ткани, то есть и очень красивый. И это я тоже оценила от 10 из 10. И если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчики и все такое. Всем пока!